Хорошо. Угу. Ну, вы уже, наверное, поняли. Поняли? Да. А, а скажите мне, пожалуйста, как называется? Пожарные. Правильно, пожарные Да. А не тушить? Да. Являются, да, да. да тушеные. Нет, Правильно. А водой тушен? Да. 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 Скажите, пожалуйста. Да. Обещаю. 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 А за метан это называется. У вас Место для курения, правильно? Нельзя включать воду. Нельзя включить водой. Я хочу, чтобы вода была закончена. Никогда занять сушку придет. Нам понравились мультики и понравилось. Ну, понравилось, что мы сюда пришли. А Мне понравились мультики про то, как вам выдали журналы и про как вы нам рассказывали правила э, поведения при пожаре, да. пожаре. Мы хотим выразить большую благодарность за то, что существует школа юных спасателей. Большое спасибо главному управлению, территориальному управлению МЧС. И вот основа безопасности жизнедеятельности – это все то что самое главное, что нужно для учащихся школы, чтобы они знали, как вести себя при пожаре, как вести себя, когда они остаются дома, дома один, когда они находятся на отдыхе. Это все то, что самое главное для их будущего, потому что жизнь ребенка – это самое главное, что дано человеку.